А, нет, у меня шалаш горелый, разрушенный. Посмотрим. Блядь, дедушка, молодец какой, красавчик, помогает Светке нахуй. Сейчас пропьем его нахуй. Так, вот Светка нахуй. Развод, девичья фамилия. А что, он после того раза так не приехал тебе? Ребятушки, перед началом видео рекомендую посетить канал, который не оставит вас равнодушными. Автор не только помогает бездомным, но и показывает их жизнь изнутри. Герои выпусков демонстрируют свои навыки выживания, делятся секретами взаимоотношений и даже бросают смелые вызовы зрителям. В общем, заходите на канал Анатолича. Все ссылочки будут в описании. Сейчас дедушка, он десятка покормил, сетка сытая, довольна. Пошли, дед, приехали. Дедушка здесь помоется. Тут там еще народу дофига везде. А дедушка тоже кушает. Никого не слушает, нахуй. Пошли, дедушка, поможешь ему, блядь. Помыться хоть. Пичку помоешь ему. Дед, оставь ты салат, потом приедешь, доешь. Так, на деду труселя достать чистые, блядь. Носки для труселя, блядь. Так, Светка, да. Бери, бери водку, конечно, ты что, там на берегу хоть попьете. Ну, сказала, я бы подал бы. Дед, на тебе труселя чистый сейчас. Светка, давай, держи труселя. Вон, да, пускай Светка есть, штопочка есть. Вон, Светка, держи ему. Он сейчас помоется, дашь ему. Носки. Максим подогнал столько пару носков. Две пары. Три пары нога. Опа. Что, да, на берег, Владимир? Пока дед моется, ты будешь кушать. Да? Дед, что там? Дай труселя Светке, пускай она держит. Да я держу. Блин, какой труселя Светке оденет, нахуй. На носки, да, ты будешь держит. Пошли. По-моему. Спасибо. Не за что. Пошли, давай, вон здесь спустимся. Здесь нет. А тут никого нет, вон дед. О. А вот здесь, смотри, как тебе заебись, ты что? Тебе хуй. Встанешь, помылся нахуй. И погнали, чистить. Да я водку помою. Ну, так немножко тело хоть помою, что ты? Вдруг Светка тебе, блядь, по пьянке сейчас даст, а ты, блядь, пахнешь нахуй. А что здесь, всякое бывает, блядь. Хули ты? Тебе кажется сейчас? А раз как пойдет, пойдет, пойдет. Что здесь как? Мелко нахуй. Только в трусах мой сидит. Потом чисто оденешь эти, выкинешь. А то без трусов нельзя сниматься. Светка увидит пичку, все, пиздец, любовь. Ай. Водку-то оставляй, дед. Что ты, блядь, боишься-то? Водка нахуй, Светка не выпьет. Присаживайся. Сейчас дед свои мышцы оголит, нахуй, Светка охуеет. Да какие мышцы? Ну, о, смотри, жилистый, блядь, для 70 лет-то, блядь, да, Светка? Не то, что киса, худоба. Светка, я не жилист. Вот это вот, пока, вот это вот, в 59-м я, пацанок, на тракториста когда учился, когда на тракториста учился, вот это А сейчас ее нет. А он на кустик лошади, блядь. Сейчас на полку не бросаем. Дед, не утони хоть, блядь. Плавать-то умеешь, дед? Ну, переплывешь, нет? Раздевайся давай, вот так вот. Давай. Будешь? Пить будешь? Будешь ебаться пить? Будешь пить-то? Наливай пока, наливай пока, дед, давай ухаживай все-таки. Что ты? Я, ну еби твою мать, ну что ты как это, а? Что язык-то мне показывает? Что проглотил язык-то, да? Не как? Язык. Ему бесполезно, сетка, он на женщин не реагирует. Когда вот он... Вот давай. Садись!
Ну, так вот видно. А я пойду. Чистеньким. Давай, значит, почувствует запах настоящего мужчины. Так глядишь и размякнет нахуй. И водка сделает, водки выпьет нахуй. И все, пиздец, блядь. Дед нахуй. Придется себе Виагру покупать нахуй. Кого? Виагру. Чтоб стоял. А, он с горла ему, хули. Он не пьет из мелкой посуды. А где, блядь? На Светка глаз положил, блядь. Светка же боится, нет. Говорит, не, блядь, она не боится. Соблазнит же, говорит, меня, блядь, все-таки старый пес. Че, 8-10 пошел. Ну вот, блядь. А че, Светка, сейчас подожди, ей пару стопок и ты помолодеешь сразу. Ну, а Светка, видите, представил, что с дедом в постели аж блевать захотелось. Дед, блядь, как перед купанием, как перед смертью. Кушает, блядь. Я сегодня не кушаю. Ну давай кушай, кушай. Люди говорят, что ты хоть кушаешь. Тетка в босоножках нахуй. Че руки, ноги-то поцарапаны? Кошка? Упала? Пьяная? Нет? Там-то у меня есть еще двое. Кого? Ты че, вот ты оденешь, там еще есть, что ты? Оденешь, иди выбрасывай нахуй трусалями. У тебя там еще трусы есть, блядь, хули ты? Ты их, блядь, полгода носишь, по две недели, блядь. Макс, когда приезжал-то? Две недели назад, блядь, все еще трусы носишь, нахуй. Светка с тобой, блядь, так, таким спать не лягет, нахуй. Вдруг она сегодня у тебя пьяненькая останется, нахуй. Короче, все. Ебать, куда? Да. Только где у тебя гель-шампунь-то для мужчин-то, блядь? Old Spice. Дед на коне, он на рояле. А ты не хочешь. А Светка говорит, нахуй, от нее пахнет, естественно, да? Когда последний раз мылась? Вчера? С кем? С Максом? Одна? Вообще все вышли? Они деньги взяли? Да, у мамы. А, блин, это да. Нихуя я все равно не понимаю, ну вы... Отворачивай. А ты что, иди в трусах, что ты в трусах, иди, купайся. Потом трусы иди, оденешь. Что она, смотри. Может, что увидишь у деда, блядь. Сетка охерела, блядь. Как представила, что у деда нос большой, да, блядь. Все, дед. Ну, у меня там, наверное. Ребята, делаем ставки, за сколько дед помоется, блядь. За час или за два, блядь. Он только полчаса готовится, как, блядь, это наше. Искусство, блядь, мытья, блядь. Быстренько разделся, спустился, помылся и пошел, обсохли. И поехали бомжиков искать, нахуй. Тихонечко, дед, не поди, блядь. То последнего, блядь, героя потеряем, блядь. Ну надо тебя. Ну я тебе говорю, блядь, не упади хоть, блядь. Будем сетку одну снимать, нахуй, тогда. Вот, че? Наверное, вода холодная. Да ладно, дед, блядь, холодная. У тебя даже на ногах наколка, да, дед? А? На ногах наколка. Ну, на этом все. 59-й год. Вот я сбухал, у нас не было. Вот. 59-м на тракторе шарфунчик сделал. И это 59-й. Она и тоже не доделала. Ну что, пойдем купаться? А что ты, не боишься с ним? А что ты? Без трусов, что ли? Да? Там есть еще одни трусы? В трусах? Без? Без? В трусах? Ну ладно, ребята. Давай, носки такой свитер, блядь. А я их купил. Ну ладно, да, правильно, выкидывай. Пускай рыбы помрут, нахуй. Вот и рыбы. Там рыбы, нахуй, все всплывет. Дед, не утони только, блядь. Нет, ты чё, ёпкой мать? Да хуй знает, ты, блядь, как поплывёшь, доплыв на тот берег, блядь, устроишь нас. Конечно. Ну, люди-то и в лобки умирают. В тарелке супа тонут люди. Говорит, в носках теплее, говорит, да, дед? Без носков, говорит, холодно купаться надо.
О, бодрячком. Дедушка молодец. Все это подай ему. Снимай. А? Снимай. Снимай, давай, дед, не залази, хули ты. Ну не буду, я голый. Не, голый не надо. Сейчас Светка тебе на плечи сядет. Да, дед, блядь, соблазнил Светку нахуй. Ногеньки, да. Бери, говорит, меня, блядь. Давай себе докуривай, голову помой ему хоть, блядь. Зачем, блядь, полей ему хоть шампунчиком-то. Дай шампунь. Я хоть голову помою. Да я сам открою. Пускай ухаживает. Детка, не пей. Вкусно пахнет. Иди охуел. Тише. Ничего, давай, тело мой теперь. Все нормально. Тело помой хоть. Вон шампунь, сейчас полей ему на тебе. Это гель шампунь же. Ну хоть дедушка помоется, блядь, красавчик будет. Свет, подай ему. Что? Ну что, в ванной нельзя пить? Правильно. Все, что ли, намылся? Пичку ты что не можешь ногами, блядь? Ёб твою мать, носки выбрасывай нахуй. Да я что выброшу? Давай. Ты не снимай. Вставай, вставай, снимай. Как не снимай? Ты что, такой кадр, как не снимать? Во, ножки вы помой, хорошо. Все, говорит, нахуй. Сейчас они ряд по камням постираются, дедушка их там выловит у моста. Чистые заберет. Дай ему еще шампунь, чтобы он ноги помыл. Да, подойди. Вот так вот, ребят, приходится заставлять их мыться, блядь. Что, Светку заставить помыться, блядь? Она вчера в бане мылась, да? Девушка. Ведь носки — это хлопок, это органика. Растворятся, да, дед? Как? А как? Конечно. Ты же, блядь, когда мылся последний раз, блядь? Вчера? Не, потом снимешь, я выключу. Ты все уже? Или, а, без трусов будешь мыться? А? Без трусов будешь мыться? Давай шишку помой. То вдруг... Ребят, я уж не буду снимать шишку-то, дедушку. Где? Так вот. Хорош! Ну, видите, где там что творит? Ну все, оделся. Ну все, ребят, дедушка помылся. Он сейчас выпал. Кто хочет голенькое, это будет, ребята, ВКонтакте. Как дедушка голенький. Светке пристраивал коконьки. На Светке никак не отреагировала, да, Светка? Что у тебя за капли, Светка? А? В глаза? Чтобы лучше видеть. И что там за капли, покажи хоть. В ухо? Чтобы лучше слышать? Нет. Дед, прям салат нахуй. Блядь. Да, дед, блядь, скажи на салат. Сейчас зря помылся нахуй. Ой, ноет? Ой, больное? Вот так вот, ребята, люди отдыхают. Люди отдохнули. Оставили. Заебись. А вы? Так что это не только бомжи так делают. Видите, вот так и, блядь, ресторанцы люди делают.
Так что чисто не там, где убирают, чисто там, где не серут. Дед, ну что ты хоть? Нормально все? Помылся? Нормально. Что, я поеду на поиски? Да. Да? Да. Светка. Голуби за этим, киси пизды ставишь? Таньки отпиздишь? Все, ты разлюбила его? Да ладно, сам, наверное, переживаешь все равно. Да не волнуйся, что ты? У тебя столько было. Давай с цыганом опять сойдешься. Не хоть... Не знаешь, где он? Он в этом, на речной. Может, заедем, может, там он. Повидаешь еще с ним. Там заварено. Заварено? Они на трубах живут. Дед, ты не ходи по краю, то упадешь, блядь. Да не упаду я, что тут. Ты пошел ты нахуй после этого, да? Нет. Да дед, это же, блядь, я же не говорю, это твое красивое коронное слово. Дед, у тебя дед погонял, пошел ты нахуй. Ой. Снаряжается, да, дед? Сейчас выпьет еще для храбрости. А? Че, все хорошо? Чистый, блядь. Сейчас вот, блядь, все, поехали искать, нахуй, да? На поиски пропащих. Выпивай, дед, ты что? Выпивай спокойно. Ребятушки, надо дедушке кофточку, наверное, подогнать, на следующий раз новенькую кое-нибудь. Да есть, и рубашки есть. А что не одеваешься, что в одной? Люди говорят, в одной и той же ходят, блядь, паскудник. Да вот, любимая. Любимая это? Да. Пока. Это с собой забирай, прячешь потом. А, короче, я сейчас вот так. Пока. Я сейчас рухну. И поеду. Давай. Дед. О, ты что? Что не пьешь ты? Наливай, она же не привыкла, видишь, она же, блядь. Вот так вот, ребятушки, дедушка хоть помылся. И, свет, и Светка посмотрела на него. Да она хоть бы умыла. Боится. Боится, что присунешь ей, блядь, пока она мыться будет. Она не верит тебе, дед. Тебе мало кто верит, что ты имплантент. Да, я да. Дай хоть дедушке закусить. Цыпка морщится, блядь. Как представляет дедушку, блядь. На себе. Да? Как и на коне. Так морщится начинает, да. Давайте, да, пейте, доедайте, да поедем. Чтобы в машине тоже не таскаться эту еду. Или что, с собой возьмем? Ешь давай. Садись, Светка. Ешь, блядь, давай, говорит, нахуй. Какая же будет? Она худеет, наверное, на диете. Наверное. Луна тогда. Дед красавчик. Издалека начинает, блядь, сетку подпаивать, нахуй. Коконьки издалека подкатывают к ней. Сейчас Светка пьяненькая. Уже, видите, уже начинает деда... Нормально. Уже деда начинает уже молодеть в ее глазах, да? Еще пару стопок, дед молодой, нахуй. Не смотри, что с бородой. Отъебет, как молодой. Та-да-да-да-да-да. Так я не нахуй. Станков. Да я нахуй, дед. Сейчас модно с бородами ходить. Да, Светка? Светка опять приставила. Дед, ну уже меньше морщится. Что, я? Она. Это правильно? Она говорит, ну ничего. С пивом пойдет уже, говорит, нахуй. Еще пару стопочек. Я говорю, давай еще. Дед, давай на кочегаре, дед, блядь, она подготовит. Я не готова еще, дед. Мы мало знакомы, да? Дед, блядь, хуево обрабатываешь, нахуй. Ничего можно. Может, это ничего. Нормально, нахуй. Светке нравится уже. Сейчас еще пару стопок, и, блядь. Да она не пьет. Варька! Будем орать нахуй. Я не ешь, не пьет, не пьет. Да подожди, что ты начал? Сейчас выпьет хули. А!
Давай наливай, да не стесняйся, она постесняется. Давно не видела тебя. Где-то полную нахуй пескает. Что, она решала ее вообще нахуй сейчас, чтоб сетка слетела, блядь. Давай ешь. И ты наоборот не давай есть. Будь ешь. Она чем больше ест, тем меньше пьянеет. Ага. Да, сетка? Будь пьет. Так что пускай лучше пьет, чем заест. Ребят, тут такое чувство непонятно. То ли дед ее спаивает, то ли потом понимаешь, что он, если она напьется, придется приставать. Он ее начинает кормить. А Светка ничего уже, меньше морщится. Да, Светка? Сейчас вот доедим и поедем. А потом, может, дед, блядь, уже не до езды будет. Лясим-трясим. Шуры-муры. Видите, сетка уже не против даже. Давай ешь. Это пей. Блять. Ну что, блять, не то. Как не родная, блять. Где я стопку-то? Карманишь? А, вон. Сетки ногти даже накрашены на ногах. Сама красилась? Или в маникюр ходила? Сама? Опа, иди. Угу. Ага. На! Сетка, раз сопля в палец закатал ее. А, ну, дед, блядь, держись, нахуй. Ну, дед, погоди, говорит, нахуй, сетка. На! Ах, сетки, блядь, не вроде отказаться, блядь. И, блядь, не надо, нахуй. Когда еще праздник приедет к ним? Через неделю только. Ребята, думал, я чистю. Ну нет, они еще чистее пьют. Молодец, дед, блядь. Помылся, напился и поехали искать, да? Ложка-то еще какая с надписями. Любимой Свете от кисы, что ли? Где нашла, что ли? Нихуя себе, ну и ложка, блядь. Даже у деда таких ложек нету. Нет. Такие же, тоже с любовью у деда. Ну дай закусить-то. Пойдет. Думала, Светка, нет. Ну ладно. Давай, дед. Всем подписчикам привет. С легким паром тебя, дед. Да я и позавчера был. Ну еще один с легким паром тебе. Светка, все, Света. Не надо. Дедушка. Дедушка. А. Это он, она тебе говорит. Дедушка, я тебя люблю. Еще нет? Блядь, ну что, дед, тебе время осталось, что ты? Там еще столько водки, дед. Она тебя точно сегодня полюбит нахуй. Если было море водки. Сейчас водка чудом излечит деда. Дай ложку. Ну все, доели. Свет собирает, сейчас выкинем на мусорки. Там уже никак эти люди разбрасывают мусор. Мы сейчас увезем с собой, да, Света? Мы же не свиньи. Слаживай. Шампунь-то что, дед? Светка не моется мужским, ей нельзя. То на мужика будет похоже. А, куда дед, блядь, паскудник? Ты зачем бросаешь? Ну и чего уплывет? О, блядь, засранец. Все, дед, блядь, тебе вот критику получишь нахуй. Вот дед, блядь. Подписчики, спасибо большое всем. Вот сейчас вот за то, что я это выбросил, тебе напишут спасибо. Светка, иди подними. А то, блядь, пизду. Не надо. Как не надо, дед? Давай, блядь, ты что, паскудник такой засранец? Не надо. Ну, блядь, дед, на. Свет, иди подними, надо поднять. Не подними. Надо. Выкини, давай, дед. Ты не слушай деда. Дед, он, блядь, он старый пед, нахуй. Давай его под ручку, нахуй. Да не надо мне под ручку. Под мышку и на шишку его. Ты что, скажи, делаешь? Ты сейчас, блядь, как жена мне. А как, блядь? Будешь женой, блядь, мужем, нахуй. Иди, вот так, иди, Светка.
Иди достань его, блядь. Только люди, блядь, убьют нас. Надо! Надо, блядь, дед! Никуда не плазмана стоит. Рыба, блядь, поднимись. Вот и пусть рыбу кушает. Не надо кушать, чего они пластмасс не кушают. Давай, жених, иди пока, сейчас. Все, аккуратно, не упади. Вот дед паскудник. Замусорил, а Светка убирает за ним. Вот она сейчас приплывет обратно. Давай, давай, так вот, Светка, молодец. Все. Пошли, Свет, на мусорку лучше выбросить. Аккуратно, Свет, не упади. Ну все, ребят, как будет так. Подписывайтесь на мой канал, пальцы кверху, мы поехали на поиски. Может, кого-нибудь найдем, ребят, но это будет уже в другой серии.